Сегодня встретил э, Коба, который вчера снимал, очень знаменитый блогер. Ну, Кобмони вы все знаете. Э, песок, карьер. Я его сегодня встретил, мы ни, с ним не договаривались. И я спросил, ну что, как у тебя, Саркис, он вчера был здесь, мыл машину. Что вы делали? Полностью ну, -салон, комплекс да? ну Полностью комплекс мойки. Нанесли налокрачную защиту. Плюс, чтобы гидрофобила уже осадки, сейчас пойдут реагенты, подзащитить кузов слегка. что мы ему кожу почистили, защитили кожу, подполировали некоторые моменты. Знаешь, что он мне сказал? Ты да. меня спросил, я просто да. не хотел говорить не на камеру, два раза не повторять. Mm -hmm. Первое, что Коба сказал, э, Саркис сюда столько денег э, влупил. Но даже вопрос не про деньги, а про ну, душу. Вопрос э, не в этом. Вопрос в парнях. Вопрос в парнях ну, да, наших да. моих ребят Смотри, э, генерал без офицеров никому нахуй не нужен. Говорю, как есть. Согласна. Офицеры у меня Согласна. первоклассные. В принципе, работников у меня нет, у меня есть сотрудники. И уже мы стали друзьями сколько лет уже вместе. Да. Едим, пьем. уже остаемся, спим, наши Гоша делает. Ну, все, у всех есть семьи, дети, мы нормальные ребята, слава богу. Так что маленькая такая семья. Мы это, мы маленькое предприятие, но очень гордое, блядь. Да, да, да. Находится на 16-й фонтан, аквакар детейлинг, и все, кто приезжали, вот от меня все... Все сказали, супер, Саркис Властник, и ну, короче, все мне писали, что даже иногда и бесплатно, с с кому-то там. Ну, человек приехал помыться, и деньги забыл. Нет, и... Но потом слова такого нету. Я, ну... Нет, а если забыл, да. да абсолютно. Забыл, но Мы потом забил, как бы, да. Э, да есть да. Э, группа э, ребят, которые платят только за услуги детейлеров. Угу. Я мою свою машину, я по-любому оплачиваю труд. У каждого есть семья, дети. Ну да, да, да. Это нормально и правильно. Ну, да. ну, как минимум, еще работоспособные студии, свет, вода, химия. То есть, да, ну, это группа это, близких, ну, кумовья, близкие да. друзья, это, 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 ну, как не взять? Ну, все, все с пониманием относятся и, наоборот, дают больше, больше да. и парням дают чай. То есть, ну, здесь да. левых нету. Левый здесь нет. все свои. Да, так что приезжайте, есть мойка самообслуживания, очень крутая, посмотрите другие видео. Такой в Одессе нету, я считаю. Правильно? Ну, я не, не буду палить себя. Ну, я приезжайте, я вам... пусть посмотрим. Да, что я вам говорю, что такое. -то.